один факт о том, что животные ленивые и почему я себя к ним причисляю. Иду, значит, по талам, спускаюсь вниз, вижу тут старые следы человеческих ботинок, а рядом лось. Бегал туда-сюда, какие-то круги нарезал, и в итоге вижу, что спустя буквально метров 15, идя по лесу, что лось идет по тем же самым следам, ну, потому что это комфортно, удобно, и не надо разгребать снег в каком-то другом месте. Да, вот такие вот мы